да, вот я типа там хочу новый текст, да. У меня этот текст пока еще не появился, но надеюсь в своей жизни скоро может этот текст появится. Я его всем копчегайским ребятам, кто меня знает, даже Артем меня знает, даже пускай Виталий, даже Дэн, даже этот Джоник, да, Джон, Женя, еще один Джоник, потом кто меня, Диман, потом Айдосик, Досик, Валера, этот Санек, Саймон, пускай знает, знает. И все остальные, которые меня пол Копчегая знает, и всем я хочу, чтобы этот город, это мой город Копчегай, это мой город Копчегай. Это город ветров, да? Да, это город ветров. Короче, надо название переименовать не Копчегай, а город ветров. Короче, вот такая тема.